Только сняли колено, и вот открывается картина всего разрушения мотора. Вот и стуки. Вот и стуки. Это уже медь. Вот что осталось от вкладышей. Они сожраны, коленвал. Коленвал мерить. Коленвал, короче, надо мерить. Вкладыши сожраны. И вот и стуки, потому что шатуны болтались на коленвале. Зазоры не соответствовали. Сейчас снимаем поршня. Сейчас снимать поршня будем.